компактный? Да. Ну иди. Сколько дней уже так кашляет? Ой, второй день вроде. Но у него как-то раньше было так, потом прошло. Ага. Само прошло, да, где-то Да. через несколько дней? Да. Ага. Ну что-то другими собаками пахнет. А, да. Не то, что само прошло, я его пенициллином проколол и все. Ага. Понятно. Вот, Чё? придерживайте за ошейник. Давай, пасть открывай свою, Блэк. Так. Тихо, что ты? Вы его Бойся. оседлаете, между ног его зажмите, чтобы он не... Ой, самое главное, не бойся, Чего ты боишься? Чисто. Блэксон. Ну, я Палки так- не ест, палки Как? что-то такое твердое, Нет, палки, нет. кости, там такое еще кость. Я так думаю, что он чуть Не, ну бывает приносит же. Сейчас я его послушаю. Все, Блэк. Чё? А может вот это ошейник ему дали, Нет, когда он нет, у него рвется? ошейник вообще не давит. Не, он когда рвется, А, когда? когда дергается. Нет, когда дергается, ошейник раздражает, на трахею давит и провоцирует кашель. Но изначально кашель не потому, что у него ошейник. Ага. Просто сейчас ошейник провоцирует. Да Чё что надо ты, сейчас с ним ты делать? такой весельчак. Все, Такой ты успокойся. весельчак. Че? Все, малыш. Успокойся. А возраст ему какой? Так, ему уже 6-й год пошел. Уже старый стал. Ну что старый-то? Это Может, из-за взрослый, этого? взрослый. 30 лет, мы же тоже Да. не старые же люди, просто взрослые. Ну ему надо играться только надо. Ага, ну он же, наверное, вы его отпускаете? Да. Ну что ты, дела, ты красавчик, красавчик. Значит, смотрите, что у него происходит уже второй раз. У него происходит, в народе называют это заболевание питомниковый кашель. То есть это, по сути, инфекционный ларинготрахеит, когда есть ряд бактерий, которые вызывают вот такую историю в верхних дыхательных путях, воспаляется трахея и область гортани. И возникает кашель. В целом, какие-то брать анализы, чтобы выявить, какой же это возбудитель, не имеет смысла, потому что, вы правильно сказали, либо это может самостоятельно пройти, либо с нашей помощью. Но, естественно, кашель изнуряющий, ему это очень неприятно, поэтому с этим надо бороться. Таблетки же ему реально дать? Ну, если только с чем-то. Не, ну во что-то завернули, Да, он же, сам ну, у него рот, смотрите, я ему сейчас руку в горло практически засунула, можно ему таблетку прям туда Не, положить. можно, да. Все, я ему сейчас тогда пропишу таблетки, сюда будут входить антибиотики, сюда будут входить противовоспалительные, вот. Ну и в целом на этом все. На все про все, как правило, уходит дней 5-7. Вот, страшного ничего нет, так парень. Я Красавчик. знаю, Да, да. Он активно вообще себя ведет. Нет, Он- это не влияет на общее самочувствие, просто его изнуряет этот кашель. То есть, ну, да что вы Да, говорите, всё, ага, сейчас ты меня еще... Все, малыш, все. Да все, молодец. Красавец. Я всё. сейчас ему сделаю укольчик, а с завтрашнего дня вы перейдете на таблетки. То есть сегодня вы их спокойно купите, и завтра уже... Сейчас ему какой укол? Дурбазол поставите? Да, антикашлевин. Так, сколько он у нас весит? 25. Нет, он ничего не съел. Вот бывает вот такой изнуряющий кашель аж до рвоты, прям вот так, и вам кажется, как будто что-то застряло. Но у него ничего там не застряло. Когда что-то застревает, они перестают есть, они начинают лезть лапой в рот, они показывают, что что-то мешает, обильные слюни. Соответственно, представьте, если что-то застряло в горле или в пищеводе, ну невозможно же не пить, не есть. И явно ты не будешь так радоваться и бегать всему. Нет, у него аппетит хороший. Да, Ну, поэтому кушает, нет, всё нормально. все попил, поел и дальше пошел. Сейчас отпустить. Когда он поспокойнее вот лежит, меньше Да, кашля, да. начинает активничать, Вот, начинает больше кашлять. Ягу было как-то так, где-то, наверное, может быть, полгода назад. Ну, 2 дня. Я ему пенициллин поставил, все, прошло у него. Да, Блэк? Так, и... Это он специально делал, чтобы себе внимание привлечь. Да, вот он любит, хоть когда скажи, с ним кто-то играют, придет всё погладит, вот так. да? Он к вам как к родной. Ну вы что, да.
Есть такое дело. Если около него так сидеть, играть, он не будет кашлять. Короче, ты манипулятор, пес. Ему некогда Мы будет все кашлять. поняли, мы все поняли. У тебя был план, барабан. Так, сейчас. Довольный так. Ага. Вот такие вот большие говяжьи кости он их грызет. Ну, грызет он, наверное, уже их не Хорошо. разгрызает, он просто мясо с них, Нет, вот именно там остается маленькая косточка. ну, с костями аккуратно. То есть, если вы хотите уж, ну, прям хотите дать кости, то давать сырые и давать именно масалыги, то есть, где Да, прям вот именно вот такие суставы, где масалыги. мягкая губчатая Да. кость, не трубчатые, ни ребра там никакие. Ничего. Так, Дим, нужно, чтобы ты открыл. Это сейчас что он делает? Просто тащится. Что тебе дать, ножницы? Отблох когда обрабатывали последний раз? В том году, по-моему, только. Надо повторить обязательно. Сейчас сезон клещей. Сейчас жара спала такая, 35. И сейчас очень много пироплазмоза, поэтому... Ну, это вот сюда надо брать, вот в холку, да, ему Либо капать, да? таблетку дать. Как? Либо таблетку дать от блока. тоже, Есть ну. таблет, да. Либо капли, либо таблетка. А что, капли хуже помогают или как? Просто разный вид. Ага. Ну, можно либо то, либо то. Все, Блэк, сейчас тебе укол поставить и плакать будешь. Укол куда? В холку, да? А? Укол в холку будете ставить? Один да, один в бедро. Он может так чесаться. А, Мордашку пойдем подержим? Блэксон, вставай. Вставай, малыш, вставай. Че? Да тебе не больно будет, ты толстый у нас. Он как слону дробину. Да, тебе, ну. ты толстый у нас. Ничего Не, у он тебя не то, он будет. такой качок. Да? Да, он такой широкогрудый у вас, товарищ. Ну, да, не чувствует ничего, да? А, Блэксон? Да, все, Всё? уже мы все сделали, Всё? пока ты там ворон читал, да? А он даже не почувствовал ничего. Он, да. Так. Сейчас я вам на WhatsApp все напишу. Ага.